К. К. Скажи, мы по-китайски, может, поймем. Поматерили на китайском, но ничего страшного. Какой ужас. Что это? Ребята, всем привет! Вы на шоу «Без слов». Сегодня у нас очередной выпуск бомбезный, потому что он насыщен очень необычными участниками, на мой взгляд. Справа от меня Ян, наш резидент Inside People, и, как вы видите, очень стильный, крутой пацан Ян. Я живу в подвале. Он живет в подвале. Слева Кьюбин, студент из ДУФУ. Он не живет в подвале, у них есть общага. Сегодня постараемся вас удивить в том же формате шоу «Без слов». Я уже подготовил эти самые слова. Правило то же самое, если вы их еще не знали. Это значит, вы объясняете словами, точнее губами. Мы не показываем действием, либо не говорим вслух. Мы губами, шепотом объясняем сопернику, у которого сидят наушники с громкой музыкой, какое-то слово. Он должен их отгадывать. Если ты плохо объясняешь, что он не может отгадать, я тебе даю одну маршмелку, ты ее жуешь, но не глотаешь. И дальше объясняешь. Хорошо. Сложнее становится. Все, ребят, мы готовы начинать. По традиции мы играем в игру Суефа или камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Раз, два, три. Держи наушнички. Я включаю свой волшебный таймер 3 минуты. Кстати, это тоже одно из наших правил. По 3 минуты дается на каждого участника на объяснение слов. Все, Кьюбин, начинай. Клубника. Клубника. Лом, дом. Губами шевели более же. И умный. К. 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 Гх. Да. Гх. К. Х. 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 Это плохое слово. Нет. Кулинар. К. Первое К. Ку. Следующий будет какая? Лу. Ку. Купить. Лу. Ку. Лу. Ку. Клу. Кутуз. Держи. Следующее снова, давай. Какое слово? Остров. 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 Отлично. Кажется, там был переход на припев. Куст. Куст. Кусты. Один. Куст? Да. Отлично. Давай. Викторина. Викторин. Интернет. Викторина. Первая буква В. Вешалка. Давай следующий. Давай. Сноуборд. Сноуборд. Сломан. Слон. Соломон. Трубочка. Сноуборд. Сандали. Сланцы. Стоп. Скажи, мы по-китайски, может, поймем. Чел. Давай. Не понимаю вообще. Агент. А. Да. Агент. Аист. Ангел. Архангел. Агент. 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 Не, ну нормально. Ну, парочку-то слов-то Сколько угадал. я отгадал? Ну так мы тебя немножко поматерили на китайском, но ничего страшного. Потом в выпуске знаешь. Тут были, знаешь, какие слова? Куст ты угадал. Клубника он первый тебе пытался объяснить. Какой ужас. Викторина еще была. Сноуборд сейчас был до агента.